Народження дитини, шопінг, черевики на підборах. Жінки здавна долають тяжкі випробування. І поміж іншого, вони постійно борються із силою тяжіння, чи то земне притяжіння, чи то тяжіння накрасити вії на перехресті у момент повороту з кавою в другій руці. Саме тому, що робити, коли машину зносить, розповість жінка. Тетяна Ожелевська теж боролися з тяжінням і перемогла його в другому раунді. Давай сюда лопату свою. Здравствуй, здравствуй. Привет. Ты видел, что со мной произошло? Вообще, как меня занесло? Ну, издалека видел я там это. И, насколько я понимаю, что тебя не занесло, а снесло. А вот. в чем, собственно, разница, подожди. Ну, есть разница. Есть такие как бы явления, как занос, а есть как снос. А? Ну, по ходу дела, сейчас будем разбираться с этим всем. На, тренируйся. Нет-нет, спасибо. А как-то можно выехать без вот этого прибора. Не гоже мне в таком виде, конечно, с лопатой, поэтому идем учиться. Поехали. Поехали. Знесение передней вісі, явище, при каком-то автомобиле час повороту поворота керованість і и замест беспечную траектории продолжает ехать и прямо, створюючи аварийную ситуацию. Чтобы ты поняла все ошибки, которые приводят к потере управляемости и вызывают снос передней оси. В данной ситуации вот мы сейчас выберем неправильную траекторию. То есть у нас очень будет большое воздействие центробежной силы на автомобиль. Мы как бы в крутой поворот такой заедем даже на такой маленькой ну, да. скорости сколько 30 километров было 30 40, да, меньше, 40. даже меньше. Да, может, ну, меньше здесь вопрос все зависит от коэффициента сцепления была коробочка и нет а это ведь мог быть человек вторая ошибка над которой мы сейчас поработаем это э, перекручивание колес мы сейчас войдем по правильной траектории но выкрутим колеса э, больше чем надо да? повернем их до упора мы сейчас как бы врежемся уже не в той части, немножко в другой. Вот. Но ты увидишь, что перекручивание колес тоже приводит к потере управляемости. Так, траекторию мы берем правильно. Да. Катастрофа. Мы ну, что-то наделали. Я не виновата. Это все скользкая поверхность. Итак, следующая ошибка ⁇ это когда во время поворота человек, испугавшись, начинает резко, очень резко тормозить. Но если ты уже залетел в поворот, то надо постараться максимально э, как бы выпрямляя машинку, притормаживать, притормаживать и потом уже завести ее в поворот. Вот да? конечно, чуть-чуть меньше, да, ему не так уж сильно прям э, ну, въехали. Сам эффект ты увидел. Да, да, все. То равно есть машина... только нажала на тормоз, машину сразу же понесло. Вот пока мы не нажимали, она держалась за дугу поворота. Только мы нажали на тормоз, машину сразу же начала сносить на обочину. Поэтому резко это делать нельзя. Если есть навык, можно максимально плавно постараться погасить скорость в повороте. Вот. Но для этого надо иметь действительно навыки хорошие. Ты же говорил о том, что газом можно выкинуть передний привод при повороте. Из-за носа из за носа? Из за носа, а не с носа. То есть ты хочешь сказать, что я не смогу? Mm. Не, если ты сейчас добавишь газ, вот это будет грубая ошибка, мы точно так же улетим в коробке. Так, давай проверим, потому давай. что мне кажется, что давай. ну почему? Это же передний привод, и я должна по идее. Как бы сказал Глеб Жиглов, мы сейчас улетим в коробке. Я сказал. Ты замочила все, что можно было. Видишь? Хотя... А почему? А, потому что э -э, пробуксовка, на... ты добавила газ, если бы ты добавила еле-еле, вот в натяжку, да, ага. машина бы послушалась. А ты добавила газ с пробуксовкой колес. Ага. И машину сразу же, особенно передний привод, сразу морду выносит наружу поворота. Только что мы с тобой спровоцировали несколько ошибок специально, посмотрели на то, какие могут быть последствия. А теперь все-таки у меня такой вопрос. Если мы уже вот попали в такую ситуацию, у нас уже начало сносить, я бы хотела понимать, ну это же не конец, то есть я должна понимать, как вырулить из этой ситуации. Есть ли какие-то правила? Скажем как? так, есть те ошибки, которые можно исправить, но если ты совершила очень грубую ошибку и неправильно выбрала скорость для этого поворота, по сути, это билет в кино на первый ряд. Вот. Поэтому желательно, конечно, любой опасный поворот нужно погасить скорость еще до вхождения в поворот. Угу. Следующее, мы всегда немножко перестраховываясь, да, выбираем правильную траекторию, чтобы уменьшить действие центробежной силы. Угу. Вот. Но если уже по науке так, да. максимально безопасно. Третье, если ты начинаешь поворачивать, у тебя идет снос передней оси, нужно тут же немножко отпустить колеса, да, вывернуть в исходное положение и сразу начинать плавно притормаживать. Первое, что мы делаем, это сбрасываем газ, чуть-чуть выравниваем колеса и начинаем притормаживать. И как только почувствовали, что машина зацепилась, появился коэффициент сцепления под передними колесами, плавно заставить машину войти в поворот. И всегда намного безопаснее, если мы уже даже вылетим на обочину, выехать на ровных колесах, чем боком это сделать потому что любой упор, там ямка, какое-нибудь препятствие, там пенек, еще что-нибудь такое, это гарантированный переворот автомобиля. Так, ну вот теперь давай попробуем сделать правильно. Но тебе удобно все показывать. Ага, да, да, о, отлично. Вот так, да. Молодец, да. Надо немножко поиграть с рулем, угу. чтобы хорошо прочувствовать коэффициент сцепления. Да, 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 причем на удивление я вроде кручу в эту сторону, а машина выравнивается. Вот. Да, вот эти навыки нужно э, оттренировать, чтобы не инстинкты побеждали, а навыки побеждали. Да. Вот не зря я сегодня перед эфиром заехала к тебе на трек. Ну, мы отработали вот этих пять ошибок основных, при которых возникает такое явление, как вот снос передней оси. Сможешь перечислить? Резко не тормозить, резко не газовать, руль не перекручивать в повороте, выбирать правильный радиус. И самая главная, наверное, рекомендация – это все-таки приезжать на трек и отрабатывать свои навыки здесь, чтобы на дороге вами руководили именно Хорошие, правильные, отработанные умения, нежели ваши инстинкты. Курс зимней подготовки дает такой э, уровень обучения, который невозможно получить даже за 20 лет водительского стажа. Что, Сереж, тогда увидимся через неделю с новыми задачами, с новыми проблемами, сложностями и с правильными выводами.